и Артур Багратов понимаете, товарищи, двух подсоветов Александр Иванович и предполагаемый Сергей Анатольевич Добрый день всем я немножко хочу разъяснить, почему сегодня бизнес э, обеспокоен ставками мы подавали от профсоюза солидарность предложений, практически все предложения наши вычлены за расключением э, 0,5% это это податок, который предлагается сделать в виде занализа. Прокомментирую его, потому что э, мельком глянул на те зоны, которые сделаны, я считаю, что не совсем корректно они сделаны. Я не считаю, к примеру, эпицентр или шинный центр, где миллиардные находятся, э, на миллиарды находится товары, такими предприятиями, что они могут попадать в третью зону. Почему-то. Может, это делается для своих, может, это не заметили. Поэтому, чтобы не было такой катавасии, мы предлагали 0,5 сделать для всех, потому что это действительно новый налог, который будет, и его практически просчитать, сколько его будет, это ну, может только теоретически на бумаге, а сколько его заплатят, это будет видно по концу года. Потому что многие сейчас бизнесмены уводят свой бизнес-стиль. Вот здесь говорили за прилегающие территории к рынкам, за другие сектора. Вы посмотрите, что сейчас творится в городе. Первое, что предприниматель делает, он складывает патент. И таких сейчас уже 30%, наверное, в городе, если не больше. Это он не платит, единый социальный внесок не платит единый подарок. Второй этап, который идет сразу за этим, он уходит в тень. И поэтому у нас очень много помещений, которые сдаются в аренду. Они просто пустые не знают, чего они будут платить, независимо где он в центре или на окраине расположен. А тем не менее, процветает нелегальный бизнес, куда не пойдите? Вы Смотрите, что вот это вот вроде, это все нелегалы. Это э, такое количество денег должно поступить в городе. Это десятки тысяч людей, которые сегодня ничего никому не платят. То же самое говорили за промышленные предприятия. Ну посмотрите, что в промышленных предприятиях сдается в аренду земля, сдается помещение в аренду. Там уже давно занимается коммерческой деятельностью. Кто занимается этим? сколько не оформленных договоров, сколько несчетной земли, где эти данные, кто их видел. Мы, прежде что-то повышать, давайте разберемся то, что есть сегодня. И возможно, чтобы все платили. Я не говорю, уже тысячу раз говорил за гаражные кооперативы, за частный сектор. Почему ими никто не занимается? Надо додушить то, что сегодня легально существует. И сегодня здесь бизнес выступает легальный. У меня, например, на предприятии уже только с конца года 15 человек полностью закрыться и уйти. На 100 машин в неделю меньше уже идет продажа. Это говорит о том, что люди докатились до ручки, до такой бедности, что и мы цены не повышаем. Держим на такой же э, уровне, как и в прошлом и позапрошлом году были. Хотя все коммунальные услуги выросли, э, стали огромными. Поэтому прошу поддержать наше предложение оставить 0,5%. Э, на нулюкомец, а не распределять по Потому что если распределять по надо конкретно подходить и начинать с 0,5 и идти до 0,1%.